Подходит к завершению год, объявленный в Российской Федерации годом театра. В Нерюнгринском театре «Актеры и куклы» прошла череда культурных мероприятий, новые спектакли, выставки и фестивали. О прошедших событиях уходящего года и планах театра на будущий год расскажут наши коллеги. Уходящий год театра. Замечательный год. На самом деле это прекрасно, что такой год состоялся, год театра. Понятно, что не все было гладко, как и всегда, как и везде, но тем не менее у нас произошло очень много интересных событий в нашем городе, в нашем театре. И даже, можно сказать, даже вот наши традиционные экскурсии по театру и мастер-классы, они были проведены в 2 раза больше, чем в обычном году. Нерюнгринский театр принял активное участие в обмене опытом со своими творческими коллегами на открытии театрального сезона в городе Владивосток, в международных театральных форумах в Москве и Санкт-Петербурге. Стал участником 8-го фестиваля «Желанный берег» с детским спектаклем «Гулливер» и драматическим спектаклем «Любишь, не любишь». Весной уже на своей площадке провел межрегиональный фестиваль «Тулук». Его участниками стали 3 ведущих театра кукол Дальнего Востока. В 2019 году Нерюнгринскому театру удалось попасть в число субъектов, заключивших соглашение с Министерством культуры России о поддержке творческой деятельности и техническом оснащении детских и кукольных театров. В рамках субсидий из федерального бюджета театр поставил 2 большие знаковые постановки. Спектакли с новым видением «Судьба человека» по Михаилу Шолохову и «Станционный смотритель» Александра Пушкина. Общий объем субсидии составил более 3,5 миллионов рублей. Теперь театр ждет поддержки на необходимый капитальный ремонт. Наш театр включен в программу капитального ремонта. Мы ожидаем финансирования в 2023 году. То есть это будет уже капитальный ремонт здания полностью. То есть там будет включено и все, и зал, и сценическая площадка, и оборудование сценическое, и вплоть до программы «Доступная среда», то есть чтобы можно было и для маломобильных наших зрителей, чтобы была возможность посещать театр без всяких особых проблем. Большим событием в год театра стало проведение 1-го районного детского театрального фестиваля кукол «Золотой ключик». Театральные постановки проходили в детских садах, и юным участникам удалось быть и зрителями, и самостоятельно выступать на импровизированной сцене. Участниками смотра конкурса стали воспитанники 18 дошкольных учреждений района. В наступающем году такой фестиваль непременно повторится. Очень понравилось на сцене. Хочу, чтобы был этот концерт навсегда. Мне понравились номера «Бабочки и цветочки». Мне сегодня дали премию. Я участвовала в руссконародном сказке «Семеро козлят». Завершить год театра в России Нерюнгринский театр планирует на своей площадке в январе 2020 года театральным миксом «Виват театр! Виват», где зрителям представят отрывки из полюбившихся спектаклей и концертные номера. Впереди у театра еще много интересного. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри.